Этот проект подразумевает поддержку IT-стартапов, создание так называемого бизнес-инкубатора для молодых людей, что в принципе станет огромной поддержкой для молодых людей, которые сейчас вынуждены уезжать из Тернополя для того, чтобы найти реализацию своих идей, для того, чтобы воплотить свои идеи в жизнь. Это будет основой для них, чтобы они остались и затем реализовывали свои идеи уже в Тернополе. И, например, не как сейчас происходит, там 3% от прибыли оставляли себе 97% Працев за границей, а дійсниці всі сто процентів та той, той приблік, який ані получат, оставалось у них. Благодійний фонд Сітфорум планує до жовтня відкрити в Україні ще один бізнес-інкубатор, і цим містом може стати Тернопіль, кажуть в міськраді. Згідно з проектом, планується забезпечити роботою десятьох людей та створити площадку для роботи ста бізнесменів у рік, які лише розпочинають власний бізнес. Наша с вами главная цель – это помочь юным инноваторам, и ребятам создать свой малый и средний бизнес. И создать этот бизнес без надобности уехать из Тернополя в Киев или, не дай бог, из Украины куда-то за границу. Цель iHub – это центров поддержки инноваций предпринимательства – создавать такие условия, где молодые люди по месту жительства, по месту учебы могут получить всю консультационную, образовательную поддержку для создания таких проектов. СИД-форум финансуется урядом Норвегии.